Что ты сказал? Ничего, я вообще чихнула. Мне просто показалось, что ты сказала Ричард. Нет. Мне кажется, что уже пора забыть о нем. Да я о нем и не вспоминала. Ну, потому что если у вас и было что-то, то мне это абсолютно не важно. Я просто хочу, чтобы мы забыли о нем и никогда больше не вспоминали. Хорошо. Я вообще не понимаю, зачем нужно было начинать этот разговор. Вот умеешь ты испортить настроение.